Понимаете, то есть это изнутри головы не решишь. Ну, то есть нельзя решить проблему но ведь нельзя решить проблему генератора проблем. Понимаете, нельзя. Это печатный станок. Как может прекратиться печатать денег, если это печатный станок? То есть он всегда будет печатать. То есть так пока не поломается. Поэтому, ну, то есть это нельзя, это не чье-то личное желание, это функционал. Понимаете, это функционал. Это генератор. Он пытается прекратить, разрешить свои проблемы, которые вот так с него лезут, а он такой, какие проблемы, сейчас надо их порешать. Когда же они закончатся, эти проблемы? Генератор хуйни, короче. Да, поэтому это так не работает. И в этом уже, как говорится, кому не лень, все убедились, называется. Единственная проблема — это генератор проблем сам по себе. Но его не существует. Как с той мухой. Вот здесь на помощь приходит вот то, что мы говорим, да, то есть внимание, которое полностью, по сути, питает вот эту всю, этот генератор, у него есть топливо. Без топлива генератор не существует. Вот где он не существует. Пока есть топливо, генератор работает. Понимаете? То есть топливо – это внимание, которое абсолютно захвачено этим аппаратом. Естественно, чтобы он остановился, с ним иметь дело нельзя, потому что это тоже внимание и та же энергия, которой он и питается. Понимаете, да? То есть питается конкретно этим. Поэтому этим нельзя заниматься. Поэтому я каждый раз говорю, этим нельзя заниматься. То есть ты оборачиваешься в прямо противоположную сторону, ну, по сути, да, что значит ты? Тут тоже вопрос, да? Но как бы это же говорится о том, кто уже в поиске, да, и он уже на каком-то уже, в каком-то уже определенном переживании, он уже заподозрил что-то неладное, да, и ищет, как бы, что мне делать вот с этим. Он уже подозревает этот весь момент, да. Кто-то сравнивает детство, кто-то попозже, но что-то уже понимает, что что-то там это. Вот такие люди, да, они начинают этот первичный поиск, да, и потом вот этот момент, когда вот этой всей работы, он именно и состоит в том, чтобы найти, по сути, человека, ну, как бы человека, да, который за пределами, то есть за пределами этого аппарата, грубо говоря, да, вот, чтобы увидеть направление. То есть нужно направление, да, и определенная работа. Но не по сценарию генератора и идей, которые он все время, чем продолжает питаться вот этим вниманием, а именно абсолютно альтернатива этому. И здесь очень важно, естественно, вот это доверие, узнавание мастера и абсолютная дисциплина, через которую ты, несмотря ни на что, несмотря ни на одно предложение, которое продолжает генерировать вот эта хуйня, как генератор, невзирая ни на что, говоришь ему 1000 ебаных да, а делаешь так, как тебе говорит мастер. Таким образом, естественно, делаешь практики и делаешь не только в практике то, что он говорит. То есть это вот это полная
определенная работа. Таким образом, внимание перенаправляется совершенно домой. По сути, внимание уходит домой и обнаруживает этот дом и падает в источник ну, то есть всего. А по-другому как вот, если вот в этой картине, по-другому как это можно сделать? Через сам генератор это можно сделать? Он генерирует любую идею. Он просто плодотворен, понимаете? Он уже и убаюкивание есть, и куча других методов, которые можно убаюкать любого. Добаюкивание. Мгм.